Здравствуйте, дамы и господа. Ну, наверное, в первую очередь это видео будет интересно, у кого есть степ-вагон, там, РП-3 и, в общем, на этой платформе. Такая у меня проблема. Значит, стук подвески передней, причем он проявляется на разгруженной подвеске. Если какое-нибудь препятствие, то рельс или лежачий полицейский проезжаешь под углом и на скорости, то есть когда она разгружается. Стук такой, искали всем сервисом у меня на подъемнике, все слесаря уже все облазили, ничего не найти. Ну, предположение, соответственно, что это или опорные, или аморты сами стучат. Но вот нашел у нас в районе приблизительно диагностику подвески на вибростенде. Пока добираемся до места, можно пару слов по поводу использования автомобиля в целом, как он. Ну, степ-вагон только положительные эмоции по динамике, по устойчивости автомобиля, как он тормозит, вот, как он рулится. Острый, динамичный, хороший, жестковатый в меру, ну как бы поборолся. Делают давление двойку. Да, такие колеса на вид приспущенные чуть-чуть, но зато он помягче, нормально. Ну, я думаю, что там 2.2 или 2.3, 2.4, не помню, сколько там изготовитель. Это все делается в угоду экологии, чтобы машина меньше расходовала бензин, соответственно, меньше выхлопа было. Ну, в общем, экология, да, то есть в старые добрые времена так бы наверняка на шильдике и было написано двойка, и нормальное это давление. Что минусы какие? Ну, минусы греется плохо машина, ну, то есть, как она, медленно греется, и то есть, нет у нее подогревов ни сидений, ни лобового стекла. Ну, как, это, соответственно, сметка, да, вот у меня жижа, это размораживатель стекол, то есть, очищаем, размораживаем стекол, пока она прогревается, немного, по чуть-чуть начинаю ехать, пару кварталов, и все, это синяя лампочка, она потухает, ну, машина, значит, как ей кажется, прогрелась. В остальном, наверное, нету такого. Но есть какие-то, конечно, мелкие недочеты. По поводу клиренса. Ну, резина у меня стоит зимняя, вот я купил 215-65 R16. Там есть у меня шорты в каком-то, я их как раз ставлю. Клиренс меряю, там 19 сантиметров он получается. То есть, в принципе, для города, для легкого какого-то загорода, там нормально, нигде я не цепляю. Но я и никуда и не лезу. Смысл на этом автомобиле куда-то залезать. Так, ну раз уж тут мойка была, облил немножко. Так, оплатили мы это дело, 800 рублей. Ну, в общем, история будет с продолжением. Как всегда у нас в России подошли дядьки-мужики, которые работают, говорят, а чем мы тебя найдем? У нас ничего нет, у нас даже монтажек нету. Если у тебя, говорят, в сервисе не могли найти, то мы тут тебе чем поможем. Так что, говорят, иди забирай деньги и ищи более специализированные сервисы по подвеске. Иду забирать деньги. Ну вот, как оно бывает, когда девушка принимает заявки по телефону и отвечает на вопросы, да, вроде там я вам заснял, что есть диагностика подвески, все это дело есть. Оказываем такую услугу, 800 рублей стоит, проверка амортизаторов, но по факту вышли рабочие, которые здесь работают, и говорят, ну да, есть-то оно есть, только ничего мы вам не найдем, потому что у нас даже никакого ни инструмента нет, ни монтажа, ни включений, ну ничего нет. Вот такая ситуация. Так что едьте в более узкоспециализированный сервис, а мы здесь техосмотр. Техосмотр хотите, мы вам сделаем. Ну, есть у меня еще один вариант. Поеду туда, буду там пробовать искать истину. Так, итак, записался я вчера еще вечером на вибростенд, нашел. Потом расскажу, как чего, какие там контакты, если понравилось, не понравилось. Но про это место я уже слышал от одного человека. Он ездил туда. Но ездил давненько. Соответственно, ребята давно работают с этой штукой. И я думаю, диагностика у них будет качественная. Так, ну вот этот, если узнаете, этот страдальный наш степ-вагон. Вот, его сделали. Вот это место самое основное.
Ну вот, и вот у меня, заказчик у меня автомеханик, не мой, правда, соседнего сервиса. И в том-то и плюсы, и минусы, что это он видел все на своих глазах, какие мы машины заказываем, оценки, все это видел. И ему такая вот удача выпала получить такую четверку. Если кто не в курсе, там можете посмотреть. Зимний перегон зимой из Владивостока. Там я про нее рассказываю. А в целом, вот по состоянию, у машины пробега 85 тысяч было из Владивостока. Сейчас, соответственно, вот 95. Так вот он поменял масло. Масло поменял, не замыл, но, видимо, себе делал. Так, ну ладно, это все хорошо. Вот состояние машины, да, 95 тысяч, 10 тысяч она наездила. Мы ее пригнали в декабре. В декабре это, то есть, да еще месяца не прошло, получается. Ну вот по состоянию можно посмотреть. Ну, что сказать. Так, что тут начинается, но это ерунда, конечно. Вот. Сейчас он подразобрал, я так понимаю, что он купил там всякую химию, будет сам антикор делать самостоятельно. Но если есть такая возможность, то почему нет? Так что вот так. А я собираюсь, сейчас поеду на вибростенд. Вот ехали мы и наконец доехали. Это уже утро следующего дня. Ну, как обычно, в Приморском районе ничего не найти. Вроде бы все есть, а ничего нет. Но все, что не находишь или Московский район, или Купчино, или ветеранов. Ну, жители Приморского района знают, что не объявление в Авито, все время все в Купчино. Ну вот, заехал на самомойку, отбил немного машину. Сам не люблю, когда люди приезжают в сервис и машина грязная, сделайте мне подвеску, там кусок глины. И куда я это должен делать? Ну, заедь-то, отмой, это все понятно. Что ж тут неясного, если хочешь, чтобы тебе хорошо сделали, тем более. Так, ну это лирика. Стоим, ждем. Договорились на 10. Я еще не совсем понимаю, куда мне ехать идти. Времени без 15. Я сейчас пойду потихонечку узнаю. И будем заезжать. А в Питере снегопад, погрузчик бедный, он уже изматерился, наверное, буксует, разгружает что-то там. Прошли мы вибростенд. Ну, все, в общем, направо. все, в общем, хорошо, все отлично, нигде ничего не нашли. Ну, пару советов они дали, где еще можно копнуть. Будем искать дальше. По поводу опор они сказали, перестроен. что опоры коробки и двигателя посмотреть, может быть, в них дело. Но что-то я прям сомневаюсь, ну, найти надо. Едем дальше. А так, тормоза, все на вибростенде, все, нигде ничего, так все показало, насколько это видно. 1500 заплатили, узнать, что у нас все хорошо. Одно я снял уже. Снял уже? Да. Керхер, покажи людям, что отмыто все керхером. Керхером отмыл. 200 литров воды. Так, короче, возвращаемся к нашим баранам. Степан утверждает, что, судя по всему, это вот эти сайлентблоки, они гидронаполненные. И от них стук идет, потому что мы не можем найти. Потому что вот от этих опор, то, что двигатель, такого звука все-таки, наверное, не может идти. Но мы их тоже отдиагностируем. Вот, не знаю, будем их менять, нет. Сейчас вот мы это решим. Но вот они тоже здесь потресканные. И у меня тоже сильно потрескавшиеся. А у Степана звука нету такого. Так, ну судя по форумам и потому что никто ничего не может найти, и после замены вот этих больших сайлентблоков рычагов все проходит, они гидронаполнены. Но суть-то не дело. То есть у Honda
идет он как в сборе, то есть отдельно рычаг не продается. И стоит он $1 миллион США. Соответственно, есть отдельно вот у Фебеста именно сайлентблоки, да. Потом, что я тут еще нашел? Так, это бушка. Есть вот такое чудо. Не знаю, там Корея или 20 тысяч. Это где там на форпосте где-то 20 500. Это вроде за пару. Так, фбестовский вот так выглядит. В районе пятака он стоит. Но фбеста тоже фирма так себе. Не знаю. Ну и народ тут кто во что колхозит. Делает вот такие втулки. А это они делают, соответственно, дай бог им здоровья, по-моему, аккордовские сайлентблоки, и через втулки их туда запихивают. Даже нашел, продается вот такое, тоже форпост, драйв где-то там продается, да? Ну, тоже, я так понимаю, аккордовский, ну, комплект. Так, что мы можем подытожить? Не знаю, и этот колхоз меня смущает с этими втулками, и ФБС меня напрягает. Ничего они хорошего никогда не делали. Буду думать. Так, ждали мы ждали и дождались. Пришли у нас сайлентблоки. Вот такие они мощные. Почти новые. Просто судя по упаковке, очень они давно меня ждали. Пожелтело все. Так, номер такой, аккордовский это. Ну и вам надо еще проставочки купить, чтобы он выглядел, я так понимаю, вот так. Вот так. И получится аккурат, сколько нам надо. Проставки эти на Озоне еще где-то видел, продаются. То есть найти можно. Виталик, так. Начало замены сайлентблоков, болячки. Снимай. Хлеб мой воруешь, да? Да-да-да. Крадет. Так, ну, Поэтому... да, это отдельно мы снимем. Сейчас прошивку будем. Сейчас замеры все до 100. Так, ну, в общем, Володя говорит, скептизм это все от лукавого. Вот, Ну, я говорю, как я думаю, Да. а там как карта ляжет. Да, ну, можно было бы оригинал за вменяемые деньги заказать. Сделали бы так. Полиуретан тоже не вариант ставить, но он откровенно жесткий. Не. Ну, О нем даже речи не идет. выломает там все. Молодец, прикольно. Его еще там на стабилизатор, вот эти внутренние, можно поставить. А здесь не. Так, ну что мы снимаем? Ну, самая важная деталь. Корректор фар. Снимаем сайлентблок передний, это эту бабочку, да? Шаровую откручиваем. Ну и сам этот основной наш виновник торжества. Наш много. Так, все открутили, стабилизатор тоже надо откручивать, что вы у этой у конфеты, у того сайлентблока не выкрутите болт, не вытащите. Вот родной сайлентблок. То есть, ну, динамометрического ключа здесь нету. Ну, так примерно это ньютонов 100. Здесь в 2 раза мягче. Хотя это усиленный сайлентблок. И я держу его в руках. Поэтому, какой бы он ни был жестким, он не соответствует. В Токио поем за рычагами за оригинальными, да? Или точку опоры будем ставить, полиуретан. Вот, Вообще полная. вот. Или Фбест, еще лучше. Ну, о чем? Какие варианты? Еще не приехали? А Фбест я не заказывал. Но он стоит 5000. 5000, чтобы на него посмотреть и выкинуть потом. А смысл? Не стоит ставить. Смысл там его? Все, пойду читать. Короче, дилемма у нас, с какой стороной его ставить.
какая внутренняя, какая наружная. Пойду на оригинале посмотрю, на аккордовском, как его ставят. Было должным образом. Блять, еще. Как тут он стучать должен, блядь? Как? На морозе он стучит. И не на морозе. Ну как-то стучит. Как он? Нет. Это просто они в трещинах, да, там. Я думаю, вряд ли останется. Наверх. Вот недавно была хуйня такая, вот эти незатянутые болты были на Киеве, блядь. Вот там, да, нахуй. Тут только там. Так, ну вот ставятся стрелочки. Направление это вот это у нас. Вот они, стрелки. А вот это вот, она, которая по массивнее с надписью сторона, она ставится в сторону шаровой опоры. Вот и визуально. Здесь. И размер меньше. Не нарушай себе, туда. Я сейчас тебе устрою вообще. Не так с нарушениями все происходит. Вот только держать ему больше все. Надо его на работу принять, держать ему проще будет. Ну, что ты, Ну, все знает, все. подожди, боком идет, надо ему поправить. Съехал. Машина надо. Может, там не работает, а целый день. Представляете, другой человек, ну, типа, выписал, потом опять, типа, присылает. Никак хуйня. Я смотрю, вот чем ты там занимаешься. А вот он как раз таки, а Иванина, болты там чистит. Это не бизнес, ни хрена. А хорош уже. Вошел здесь, на поруке. Шел чуть-чуть продавливать. Издевательство, что ли? Как вот это кругу рисовал, все круглые оправки, все круглые. 8,5 миллиметров. А, нет, подожди, я же вымерил, я же середину-то забыл. Это надо было минус разделить на 2. Да, нет, я не потому. Ну, 8,5, все правильно. Все правильно, я просто испугался. Наш это же мысль, он был бы клиентский, да? Был бы все проще. Дай ты подсниму. Я понимаю, что все пойдет. Так, поменяли мы сайлент-блоки, это уже другой автомобиль. Сейчас обороты большие, не поймешь вибрацию пока. Так, Степа, тут вибрация появилась, поэтому пытается найти у меня ее. То есть сайлентблоки, стук мы этот искореняли. Да это, я уверен, что это они, потому что мы их сняли, они все в трещинах, там они наверняка... Не в трещинах, они подранные все. Подранные, да. Они уже сухие 100%, там уже ничего в них нету. Да и больше нечего, мы там все передергали, пересмотрели, перелопатили. Что там еще может стучать? Мы, конечно, специалисты так себе полеты, но не будем самокритичны. А у меня сверчок появился. Кресло подо мной скрипеть стало. Но это, видимо, эти морозы, соли, не знаю, что там. Здесь чип чувствуется? Нет, пока. Шипы здесь чувствуются. Какая была резина, такую и поставил. Я ее просто не покупал. У меня какая в загашнике была, та сюда и встала. Подходящего размера. Ну, по-моему, она все-таки стала пожестче по морде. Не знаю, насколько. Нет, пока еще не чувствуется. Сейчас Пока не чувствуется. Да это надо было на самом деле проехать по нашей территории. Там все стуки всегда... Вот сюда и обратно. Да, все стуки всегда вылезают. Да, под углом. Нет, нету стука, Нету то он стука. бы проявился бы. Он как раз на одном разгруженном колесе. Нету ничего. Стук пропал. В общем, стучать могут
глухим вот этим вот стуком только эти гидронаполненные сайлентблоки. Мы поставили аккордовские с проставками, потому что других вариантов нету, ну, приемлемых. Там есть полиуретан, который не надо никогда ставить. Это, они жесткие очень. И есть еще более лучший производитель. Это, как он там, Фебест гидронаполненный. Но Фебест это еще та фирма. Там по отзывам они уже приезжают прорванные, там, с подтеками масляными. Так и стоили. Если бы они стоили там каких-то вменяемых денег, они стоят, по-моему, по 5000, поэтому не стоит. Все болтается. Жены прибамбас. Езжу с сердечком. Весь красивый. Сейчас мы заедем на территорию, у нас как раз там вот этот развороченный снег, лед, и оно даст вот эти перекаты, переливы, мы по нему прокатимся, там все сразу начинает стучать у всех. Стоп, по диагонали едет туда. Ага. Нет, тут... Нету. Да, она вот здесь вот уже Вот здесь стучала. она стучала. Да. Грызь. Ну, все. Кто ищет, тот найдет. Путь был тернистый. Но самое главное, что победа была за нами. Ну, конечно, вот этот поиски, когда ты начинаешь говорить, что у тебя что-то стучит. А вот туда припаркуйся, пожалуйста. Я хочу мотор вибрацию. Вибрацию давай. Вибрацию у меня у себя проверить. Вот, если хотите найти. То есть, как я ездил, во-первых, я тут ребят всех замучил, да, и своих, и чужих. Вот наша обитель. По поводу вот этого всего стука мы ничего не могли найти. Мы поменяли втулки стаба, но они не были прям сильно разбитыми. Мы поменяли это, абсолютно ничего не поменялось. Вот, и на форумах уже вычитал про сайлентблоки, то что... А так они никак себя не проявляют. Диагностики не подаются. Более того, я даже ездил на вибростенд, и все равно ничего не показало. Ну, у Степы однозначно вибрация почему-то больше. Степа, ну у тебя вибрация больше, давай. Ну вот, она у тебя заведенная, да, сейчас? Ну, ох уж эти хондоводы, блин, неспокойные, блин. Заведенная, да, заведенная. Ну, сайлентблоки поменены, все хорошо, все помогло. Если что-то будет потом, какие-то впечатления негативные, положительные, я это выложу. А так, всем удачи на дорогах, всем пока. Это очень интересно просто. Центр надо делать. А он что-то совсем не такой. Ну, это Так он Виталий, не такой, потому что это от вообще, аккорда это от от аккорда, а 7-го. это таких сайлентблоков нету. То есть сюда надо еще эти. Ну, Да. они у нас куплены, Шаёбы. они в морозилке. Не знаю, только зачем он, знаешь, он их замораживает. Я говорю, зачем? Я первый раз слышу. Потому что ему, Ну, он, а это, что знаешь, это? это же Да. блогеры, они же все вот такие повернутые да? становятся. Они, ну, то И есть что ты снимаешь? им нужен Вот ладно. пиар. Им нужен блогер, это пиар. И то есть наши население, они любят смотреть на это. Вот, запикивать придется. Крыша степ-вагона. Завтра Всё. будет 1 000 000%. Давай, контент еще и запикивать придется. Да. А вот то, что мы сейчас